я церковь твоего знамения, моя родная Богородица, с меня сошли все затемнения, и злоба больше не притронется к моим молитвам и деяниям. Мне нечего страшиться более под временем и расстоянием, делясь на беды и агонии. Во мне мертва любая фобия, пролившаяся в память пятнами, и Сербия, и Эфиопия во мне воскресли, как распятые, и не понять умом, как вместится в меня уже вот-вот вселенная. Я как луна расту из месяца, как вспышка вечности мгновенная.